Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер, дорогие товарищи. 20 часов 15 минут. 21 января 2021 года. Так. За бортом минус 9. Машина показывает. Начинает мести. Ветер сильный. Ну, визуально так мне, когда я вышел, показался сильным. Фу, что рассказать-то вам? Так, про что я рассказывал с утра-то? Да уже забыл. Так. Дайте-ка я взгляну. Что у меня там было с утра? Так. Все, вспомнил, Трамп, Байден. Вижу надпись на ролике. Так, это был Ленин, товарищ Трамп и Байден и господин Навальный. Да что там рассказывать-то? Трамп и Байден поменялись местами. Один не президент, другой теперь президент. Вот. Товарищ Ленин ушел из жизни 96 лет назад. Навальный, он не мой герой. Все, у кого Навальный герой, пожалуйста, считайте его героем. Только никогда не мог понять, как может считаться героем человек, который копается в чужой корзине для грязного белья. Выглядело все омерзительно. Никаких доказательств веских о том, что... Да ну его к черту. Не буду ничего говорить. Короче говоря, ролик, этот фильм про дворец Путина, по моему мнению, полное фуфло с точки зрения взаимоотношений. Я так же, как и Путин, никогда не буду брать никого из проверенных людей себе в какие-либо компаньоны или партнеры или на работу. Вот не буду и все. Я могу взять непроверенного человека себе, двор начать подметать, вот он может. А все остальное должны быть проверенные. С самого низа. Вот он себя оправдывает, доказывает свою способность работать, доказывает свою возможность. У него появляются заслуги, вот тогда он поднимается вверх. А то, что во многие дела я иду, когда ко мне друзья попадают, да, я многие дела начинаю с друзьями. Сейчас, секундочку, да, Кирилл. Почему? А мы ее вернуть сможем?
Почему мы не можем у них заказать со скидками? Ну, давай закажем через них. Давай попробуем. Только канал. Слушай, ну вот ты пост этот прочитал, там же все. Слушай, да, я доеду тогда сейчас до работы, до дома, я посмотрю там фотографии, потому что вот на той картинке, которую ты прислал, там крепление нижней части, вот где она к рычагу крепится, оно немножко другое, не то, которое э, по факту. Давай я доеду сейчас до дома, я тебе перезвоню, хорошо? Давай. Так, у жены машина сломалась. Вообще, как бы она сломалась. Дурь просто. Верхняя чашка, которая крепится к кузову и к которой прикручен амортизатор, она сгнила и отломилась. Силуминовая фигня. Так, повернем. Прокатимся по набережной, посмотрим. Ветер. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Снегопадик такой. Знаете, я скажу, мне кажется, изрядно нешуточный. Машина буксует и не хочет разгоняться так, как надо. Вот эта чашка сгнила. И надо покупать полностью амортизатор. Я весь как бы немного шокирован. Немного шокирован. Так, смотрим ветер. Ветер восточный. Восточный, может быть, чуть-чуть юго-восточный. Чуть-чуть юго-восточный. Вот так вот. Ну, я бы сказал, что больше восточный. Сильный ветер. Сильный ветер. И на представительстве президента торчком флаг стоит. И здесь флаг торчком стоит. А на флажной башне мне флаг не видно. Не видно. Так, ладно, все. Здесь проедем тогда с вами. Поедем. Здесь мы, наверное, не успеем повернуть. Хотя, наверное, успеем. Но я не хочу что-то туда. Проедем прямо. Или поехать туда. Ладно, поехали туда. Еще 27 секунд будет гореть стрелка. Как раз сейчас надо, да, вот именно в этот момент как раз удобнее все выезжать. Ух ты! Болтает. Болтает. Друзья мои, скользко, будьте аккуратны.
Да, к утру надует изрядно. Машина не успела прогреться, и на стекле намерзла. Так, знаете, что нужно сделать? Нужно к черту выключить. Когда вы после ставите машину в снегопад на морозе, надо выключить обогрев и даже меньше так вот и продуть вот так вот. Продуть холодным стекло, чтобы стекло было холодное, чтобы на нем снег не растаял. Иначе с утра я устану скоблить лед. Так, ладно, друзья мои, черт возьми. Все, давайте. Всем удачи, всем счастливо.